Всем привет! Пришли мы опять в лес маленько отдохнуть, подышать свежим воздухом. Сидеть дома уже тоже сложно, и дети хотят поддыхать, походить по природе. Благо, лес у нас недалеко. О, этот месяц, конечно, самый сложный, наверное, сидение дома. С питанием у меня тоже не все получается почему-то. Когда дома сидишь, хочется очень много кушать. И планы, которые у меня были, чтобы я сбросила вес, у меня все накрылось медным тазом. Поэтому сложно все это сейчас получается. Но я хочу начать с понедельника. Как всегда, с понедельника. Правильно питаться. Опять будут тарелочки свои смотреть, потому что я не всегда, получается, мне все это выкладывать. У меня какая-то была вообще то ли депрессия, то ли что, еще непонятно. Поэтому я не выкладывала очень долгое время свое питание. Тут праздники, Пасха, то все. Ой, какая здесь красота, смотрите. Пчелки, цветочки у нас здесь. Такие у нас в Бурятии подснежники. Не знаю, на западе они другие. Еще называют их сон трава. Не знаю, как у вас, у всех там с питанием, кто сидит на правильном питании, как обстоят дела. В общем, у меня, признаюсь, что не очень-то. Вот. Ну, по крайней мере, я стараюсь меньше хлеба есть и даже не взвешивалась пока, потому что страшно на весы вставать. Не знаю. До всего этого я была 84 килограмма. Сейчас не знаю даже сколько. Будем взвешиваться, смотреть. Ближайшее видео снимать. Ну ладненько. Всем пока. Спасибо, что смотрели. А тут у нас так в лесу. Спокойно, тихо. Шалашик. Тут шалашик дети какие-то поставили местные. Ой, смотрите, какая красота. У нас в лесу. Как здорово. Ну, правда, грязь. Вообще люди ссорят вовсю. Вовсю у нас ссорят люди, конечно. Не соблюдают чистоту. Ну, а так в лесу у нас очень хорошо. Цветочки. Везде красивые. Первые цветы. На гору не будем забираться, наверное, да, Кирюх? Не хочу на гору. Все, у мамы нету, жарко. У нас такая теплынь, 22 градуса. Такая красота.